Валя Карнавал, я тебя очень сильно люблю. Валя Карнавал, Валя, мы тебя очень сильно любим. Валя Карнавал, люблю тебя. Весь мир, но только не тот, кто нужен ей был. Девочка, которой не нужны бриллианты, осталась ненужной от того, кого надо. Девочка, которую любил весь мир, но только не тот, кто нужен ей был. Девочка, которой не нужны бриллианты, осталась ненужной. Моя маленькая фанатка. За миллион ты перестала общаться с Егоркой Шипом? Я же заблокирована везде. Я могу прямо сейчас позвонить ей, и абонент будет недоступен. А если она возьмет, что ты скажешь? Она не возьмет, я же в черном списке. Данные связи недоступен для абонента.